Вы знаете, я боюсь, чтобы нам не оказаться той церковью, которая подпадает под характеристику церкви, описанную в Откровении 3 глава. Я хочу, чтобы мы открыли это местописание, и вы знаете это местописание. И вы помните, что там написано, Откровение 3 глава, и я прочитаю с 4 стиха. 14, извините. «И ангелу Лаодикийской церкви напиши, так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божьего. Знаю твои дела». Очень важно, друзья, я буду останавливаться. Если вы не в курсе, Бог знает все наши дела. Просто я напоминаю, если вы не в курсе. Бог совершенно знает все ваши дела. Те, которые мы делаем во свете, и те вдруг, которые мы делаем во тьме. Знаю твои дела. Ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч, но как ты теплый, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Интересно, друзья, Иисус дает 3 характеристики духовной жизни христианина. Это не неверующие люди. Это 3 духовные состояния, 3 характеристики духовного состояния верующего. Первое из них, это какое? Горячий. Второе из них теплый. Третий из них холодный. Знаете, очень удивительно, что Иисус, давая характеристику духовной жизни верующих, Он вообще-то даже не сердится на тех, чье состояние холодное. И для меня холодное состояние – это вообще верующий, который отступил от Бога и живет полностью греховной, мирской жизнью. И оказывается, Иисус, Он даже его не укоряет и даже не огорчается. Более того, такое впечатление, как будто Он говорит, это нормально. Если человек отступил от Бога и грешит, то это участь отступников. Он, если вернулся на блевотину, то он будет есть эту блевотину. Вы понимаете, это нормально. Иисус вообще даже, по тональности, по интонации, Он даже не упрекает отступников. Но Ему не нравится очень сильно второе состояние, духовное состояние верующего. И Он назвал это теплое. Я называю это очень опасное состояние. Иисус буквально говорит, лучше бы ты был отступником, но, пожалуйста, только не теплым. Потому что ни Богу свечку, ни черту кочерга, вообще просто. Непонятно ты кто, но зато у меня нормальная религиозная жизнь. Более того, Иисус говорит, послушай, если ты теплый, мне не нравится теплота. Знаете, вообще удивительно, знаете такую поговорку, что мухи не садятся на горячую печь. Я скажу вам, они даже холодную не любят. Знаете, какую печь любят мухи? Теплую, там, где потеплее. Вы знаете, что одно из названий Люцифера, дьявола в Библии, это Веельзевул. И буквально переводится как князь навозных мух. И бесы в Библии, они часто представляются как навозные мухи. Так вот, больше всего атак бесовских, демонических будут переживать теплые верующие. И у меня вопрос, оно мне надо? И смотрите, он дает характеристику этой Лаодикийской церкви. Говорит, ты теплая. И он упрекает ее в этом. И дальше он говорит,
Но как ты тепл, а не горяч, и не холоден, то извергну или выплюну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, смотрите, вообще удивительно, знаете, мы верующие выросли и в той системе, где мы культивируем доброе библейское исповедание. Вы слышали, да? То есть мы исповедуем, я имею ум Христов, ранами Иисуса исцелена, или исцелен, я благословен, я там и так далее, и так далее. Ну вообще просто куча есть вообще провозглашений библейских, и я не против этого. Но иногда наши провозглашения не соответствуют вообще нашей реальной жизни. Поэтому для меня очень важно, что ты производишь. Какой плод я произвожу в моей жизни? Или вообще я произвожу какой-то плод? И он смотрите, он говорит, ты говоришь, я богат, я разбогател и ни в чем не имею нужду. А не знаешь, что ты несчастный, жалкий, нищий, слепой и голый. Вообще удивительное, да, состояние церкви, которая о себе думает, вот со мной все нормально, а вот мнение Бога противоположно вообще того, что мы можем думать о себе. Понимаете, чем чревато все? Эта церковь и верующие этой церкви, они думали, с нами все нормально, с нами все хорошо. Я не грешу явными грехами, ну а кто без греха? Я не грешу явными грехами, я хожу в церковь, я исполняю определенные вещи религиозно, все нормально. То, что я описал в самом начале. Но мнение Иисуса об этой церкви противоположно мнению исповедания, хорошего, доброго исповедания самой этой церкви. Иисус говорит, советую тебе купить. Скажите, купить. Это очень важно. Я сегодня буду делать акцент на этом. Поэтому я хочу, чтобы вы были со мной. Мы еще раз повторим. Купить. Иисус неоднократно говорит и употребляет слово, которое означает материальную ценность. Помните, Матфея 25 глава о мудрых и глупых девах. Помните, Иисус привел эту притчу. И Он сказал, что те немудрые девы, да, которые не были готовы, они не вошли. А почему они не были готовы? Потому что они в свое время не приобрели. Помните, что сказали им мудрые девы? Пойдите и купите масло. Вы понимаете, иногда мы настолько увлекаемся темой благодати, что мы думаем, что в Царстве Божьем все бесплатно. Я хочу, чтобы вы внимательно начали читать Библию. Я заметил одну очень важную вещь. То, что связано не просто с нашим славянским характером, а вообще с характером грешного человека. То, что нам ни копейки не стоит, мы этого не ценим. Но как только мы заплатили копеечку, мы готовы отстаивать свои права. Мы готовы воевать, душить кого-то. Я же заплатил 10 копеек. Я не знаю, как вы, но это работает на самом деле. То, что вам ничего не стоит, вы не будете ценить. Но то, что вы заплатили цену, вы очень будете внимательны к тому, как это все происходит. Так или нет? Так вот, Иисус говорит, советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Вообще очень удивительно. Здесь Иисус говорит верующим. Здесь Иисус говорит своей церкви. Послушай, у тебя очень плачевное состояние. И Он там перечислил вообще-то, знаете, ты
ты несчастный, ты жалкий, ты нищий, ты слепой и ты голый. Вот состояние церкви в Ладикии. И он говорит, я советую тебе приобрести что-то. И первый, он говорит, золото огнем очищенное. Знаете, что такое золото? Пророческий взгляд, Писание, что такое золото? Это рема, это откровение Божьего Слова. И откровение Божьего Слова просто так не приходит. Его нужно покупать. Это время, проведенное с Богом. Это время, проведенное в Его Слове. Вы понимаете? Это не просто чтение, где ты прочитал и забыл, когда закрыл Библию, о чем ты вообще читал. Рема – это то, что ты прочитал, и ты завис на этом, и ты думаешь, ничего себе, как я раньше этого не видел. Это золото огнем очищенное. Это рема. И он говорит, купи, потому что ты стал очень поверхностным. Ты просто цитируешь мое слово, ты читаешь мое слово, но это не золото, это не драгоценность. Купи откровение моего слова. И дальше он говорит, и белую одежду, чтобы одеться, чтобы не видна была срамота наготы твоей. И белая одежда, она всегда символизирует праведность и святость святых. Таким образом, Иисус как бы обличает церковь, Он говорит, послушай, на самом деле ты живешь компромиссами, ты давно не живешь святой жизнью, ты позволяешь себе компромиссы в своей жизни, компромиссы с моей святостью, с моей чистотой, ты позволяешь себе жить так, как живет этот мир. Это не происходит просто так. Вы понимаете, что люди не становятся отступниками в один момент. Все начинается с маленьких вещей. Все начинается с маленьких компромиссов. Когда вы позволяете себе то, и вы оправдываете то, что Библия порицает. Ну, я немножечко. Чайную ложечку, хотя бы чуть-чуть. Ну ладно, там чего, я не знаю. Выпить, закусить. Или еще что-то, или еще что-то, или еще что-то. Мы позволяем себе вещи, которые в мире считаются нормой. Но Библия это порицает. Вы со мной? Очень важно, в каком мы сегодня состоянии. Иногда мы, знаете, оправдываем свои компромиссы, смотря на других и говоря, ну это же служитель Божий, он себе позволяет. Ну если он служитель Божий и он себе позволяет, ну кто я? Я тем более могу позволить себе. Друзья, запомните одну вещь. Это не звучит как разрешение. Но однажды я услышал это от мужа Божьего, Лестера Самрелла. И Бог просто позволил мне и вашему пастору быть у его ног и буквально учиться в библейской школе. Так вот, он сказал одну очень фразу, которая просто выгравирована уже у меня в сердце многие годы. Кому-то можно, тебе нельзя. Кому-то можно. Что это значит? Если кто-то себе позволяет идти на компромисс, тебе нельзя идти на компромисс. Не смотри, не бери за оправдание, что кто-то это делает. Библия говорит, что каждый даст отчет перед Богом за дела, которые он делал, живя в этом деле, добрые или худые. И ты, и я, мы не сможем сказать, ну, Господь, ну, этот же делал. Господь говорит, а кто тебе сказал, что я ему позволил это делать? Вы со мной? Кому-то можно, тебе нельзя. Иисус говорит, купи, потому что компромиссы, они раздевают тебя как святого и праведного человека. И ты даже не понимаешь, что ты из-за компромиссов уже голый король. Знаете сказку об этом, голом короле?
который голый идет, и все аплодируют. Вау, вау, король! Виват, король, виват! И один мальчик говорит: слушайте, что вы ему воздаете вообще почести и славу? Король-то голый! Все: никому не говори. Ну король-то голый. Вот так и мы можем быть. Да, все нормально, все хорошо, брат. Будь благословен, Бог любит тебя. Но ты давно уже голый. Из-за компромиссов, которые ты позволил в своей жизни. И дальше написано: и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. И глазная мазь – это помазание и присутствие Духа Святого в твоей жизни, который руководит твоей жизнью. И буквально, знаете, что это означает? Это полная дезориентация вообще в жизни духовной. Ты не понимаешь уже, ты уже не имеешь развлечения, где добро, где зло. И все начинается, друзья, с того, что ты перестал покупать золото, огнем очищенное. Ты не руководствуешься в своей жизни тем, что Бог говорит тебе в своем слове, через рема, живое слово. Поэтому ты позволяешь себе компромиссы. А когда ты позволяешь себе компромиссы, ты полностью уже дезориентирован в духовной жизни. Ты слепой. Ты не понимаешь, куда идешь и вообще, что происходит в жизни.